Так еще маленький был, 10 лет посадил на Минска. Мотоциклистов все ненавидят, все взоры твои, все улыбаются, где-то остановился на светофоре, все, сразу же беседа возникает. Бабка, я, говорит, стою сейчас, а мой мотоцикл, говорит, как новый. Блин, с каждым мотоциклом какая-то та или иная история все равно есть. Больше 1000 километров на мотоцикле с коляской. Техника, я считаю, она, техника, пока она ездит. Тут же самое интересное, это мелочи найти. Добрым людям прям респект. Я не байкер, я мотоциклист.